Политика – это значит прикидываться, что не знаешь того, что известно всем. И что тебе известно то, чего никто не знает. Прикидываться, что слышишь то, что никому не понятно. И не прислушиваться к тому, что слышно всем. Главное прикидываться, что ты можешь превзойти самого себя. Часто делать великую тайну из того, что никакой тайны не составляет. Запираться у себя в кабинете только для того, чтобы очинить перья, но казаться глубокомысленным, когда в голове у тебя ветер гуляет. Худо ли, хорошо ли? Разыгрывать персону. Плодить наушников. Прикармливать изменников, писать доносы, перехватывать письма, но стараться важностью цели оправдать убожество средств.